Есть камины, которые вешаются на потолок дома и находятся в центре помещения, выглядят невероятно эффектно. Кроме того, они могут поворачиваться, но у крыши вашего дома должна быть определенная несущая способность, то есть она должна выдерживать массу камина, которая может составлять несколько сотен килограмм. И, конечно же, еще на этапе проектирования дома есть смысл рассчитать лаги таким образом, чтобы они выдержали массу такого камина. Именно поэтому, несмотря на то, что некоторые менеджеры не очень любят, когда к ним рано обращаются с вопросом монтажа камина, это самое правильное решение, поскольку вы для своего дома можете предусмотреть такие варианты, которые невозможно будет поставить в каких-то иных обстоятельствах.